О том, что Дмитрий храпит во сне, он знал всегда. Правда, особой проблемой это не считал до поры до времени. На самом деле, как-то не задумывался, пока с девушкой жить не начали. Мы с девушкой недавно кровать купили, хорошую, вот, матрас тоже хороший. А в итоге я сплю на диване, потому что ее бесит мой храп. И себе, и своей любимой Дмитрий решил сделать необычный подарок – избавиться от храпа, который стал для них настоящим разлучником. Он решился на это после того, как узнал про процедуру по укреплению мягкого неба, которую теперь проводят в клинике «Олив». Аппарат американского производителя фирмы Фотона уникален для лор-патологии. Он тем, что на нем можно производить лечение храпа. Это лечение бескровное, безоперационное, без боли и практически с моментальным эффектом. Сама процедура длится буквально пару минут, результат же мгновенный. Между тем, врачи напоминают, что храп – это не всегда безобидное физиологическое явление. Его нелечение может привести к хронической усталости, развитию гипертонии, нарушению сердечно-сосудистой системы и даже апноэ – остановке дыхания во сне. Избавиться от храпа в «Олив» можно всего за несколько сеансов. К слову, в кабинете оториноларинголога здесь есть и еще один уникальный аппарат. Это лор-комбайн немецкой фирмы Atmos. На нем мы можем выполнить все лечебные и диагностические процедуры, которые только возможно. И основным преимуществом, я считаю, это помимо эндоскопии еще и лечение хронического танзелита, хронической боли в горле, пробок в горле, неприятного запаха. Это все лечится на этом комбайне. У нас есть методика по лечению хронического танзелита. Она заключается в полной санации, то есть вычищении небных миндалин и последующем воздействии на небные миндалины криотерапии жидким азотом. Процедуры, проведенные с помощью этой установки, безболезненные, что уже само по себе редкость в области лечения лор-патологий. И еще один важный пункт. Лечить с помощью этого лор-комбайна можно даже самых маленьких пациентов. В клинике «Олив» с особым трепетом относятся к каждому посетителю.